Твою мать, блядь. Блять! Приглашена к нам в студию. Этот человек занимается много какими проблемами, онкологией в том числе. Да сука ты ебаный в рот, блядь. Добрый день. Я сегодня представляю наиболее уязвимую категорию пациентов. Это пациенты, которые больны неизлечимо. Твою мать. 그중에서도 한 맞아. 미친 새끼 거기 거북이네. Это быстрее нахуй, проезжай. Ну чё, блядь, спин-то стоит, нахуй, ёбаный в рот. Вы, Есть, блядь, нахуй. красивая. Проснулись. Мужика уберегло. Поехали. Чё ты? Посмотри, что там. Живой? Да эти алкаши, нахуй, ёбаный. Живые, нахуй. Живые. Господи, авария. Мамочки, мама. Господи, там сейчас мужики. Боже мой. Хоть бы он вниз не полетел. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Прикинь, он вообще. Господи, Господи. Мамочка. Сейчас автомобили иномарки. Ой, ой, ой! Ох ты, блин! Ой, ты боже мой. Ёп! ПРСТ. Тихо, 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 тихо. Сука. Блять. ебаный в рот.
Заебись. Ёперный балет. Fuck's sake! Fuck! Akin ko pero magpalaro pa man yan. And then after that, he was like,